Всем привет, друзья! И с нами Лиза и Даша. Да, сегодня я хочу вам сообщить новость. Их будет две. Первое, то что хочу сказать вам грустную новость. Я смотрела недавно видео Ани Мэджик. И Аня рассказывала о таком жестоком спорте, как... Не знаю, как он называется. Берут большие шары и кидают в бездомных собак. Я думаю, что это я тоже буду против, потому что нельзя просто так вот взять и убить бездомных собак или кошек. Они же тоже хотят жить. Они тоже член семьи.